Вы что, купите эту дрянь за 30 тысяч? Это невозможно. Почему? Вполне возможно. У чувака кровь пошла из носа, и он просит 30-ку? Скажите, Дрис, как вы думаете, почему людей тянет к искусству? Наверное, это прибыльно. Нет. Это единственный способ оставить след на земле. Фигня это, Филипп. Я сейчас куплю красок на полтинник и наслежу на полную катушку. Еще синий добавлю бесплатно. Так, хватит болтать чепуху, дайте конфету. Не. Дайте мне конфету. Нету ручек, нет конфетки.